Когда вирусы атакуют с удвоенной силой, я делаю витаминные бомбочки для поднятия иммунитета. Для приготовления я беру целый лимон, горсть имбиря, 2 столовые ложки меда и пол чайной ложки куркумы. Все ингредиенты измельчаю в блендере, затем разливаю по формочкам и отправляю в морозильник. Каждое утро кладу бомбочку в стакан и заливаю теплой водой. Этот утренний ритуал не только поднимает настроение, но и наполняет меня энергией на целый день. Вирусы и простуды обходят стороной. Я чувствую себя прекрасно. Попробуйте и вы сделать такие простые витаминные бомбочки. Это отличный способ поддержать иммунитет в холодное время года. Как и у любого народного рецепта, есть противопоказания. Консультируйтесь со специалистом. Всем крепкого здоровья!